Мои дорогие сестренки Катечка и Верочка, какая сегодня жуткая ночь. Она темная и тяжелая. Отошли от блиндажа три шага, и уже ничего не видно. Сегодня мы вступили в новый бой, сильный, жесткий. Туман и пыль от разрывов снарядов стоят до сих пор. Катюши неутомимо поют свои песни. Тысячи снарядов летят на запад прямо в фашистов. Земля отдыхает, когда сбрасывает со своих плеч фрицев. Белоруссию пройдем, а там останется немного. Сегодня погиб мой хороший друг, общий любимец капитан Т. Вся его грудь была украшена орденами. А сегодня на эту грудь я бросила своей рукой горсть земли. Слезы лились. Здесь сердце очерствело, грубело. Но сегодня я плачу. За его смерть отомстим. Пусть сильнее бьет Катюша. Крепко целую, Лиля. Солдаты с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ли так часто и печально мы
замолкает, глядя в небеса.